я беру для мужа, у него больное сердце, клапан плохо работает. И он походил сюда, сколько, 10 дней, по-моему, и почувствовал себя намного лучше. А должны были делать операцию, клапан менять. Ну, клапан, много денег нужно, лучше этим. Лучше этим. Как выражалось лучше? Лучше перестал кашлять, у него сердечный кашель был, он душился и не мог спать ночью. Сейчас спит целую ночь, ложится и утром поднимается, даже не поднимается ночью. Супер. Он доволен? Доволен, даже очень доволен. Чё б я пришла за ним? За ковриком, да. А то у нас уже никаких надежд не было. Мы ездили в Одессу, вот в поликлинику туда. Там нам наговорили всяких, даже сказали, что у него в легких жидкость. Идите, сделайте рентген. Мы приехали сюда, в железнодорожной больнице, сделали рентген легких. Ему сказали, что у него легкие совершенно чистые, никакой там жидкости нет. Класс. Вот так. Лучше. А сколько денег я потратила на эти капельницы всякие, это половина биохата. Половина биохата, пожалуйста. Нина Ильинична, а можно еще один вопрос? Такой вот скромненький. Де взяли гроші на біохат? Я взяла гроші, дочка помогла. Дочка помогла. У мене дочка на севері, от сьогодні вислала мені $300, і я те саме. Слава Богу за вашу добавилась. дочку. Да, слава Богу. Вона мені теж на ковер, у мене большой турманевый ковер, вона теж мені помогла. Давно у вас ковер дома большой? Ковер уже года 3, наверное, а может и больше, даже не помню. Мгм. А как вам помог за эти 3 года коврик? Коврик, о, Ковер. хорошо помог. Хорошо помог. Дело в том, что у меня же сахар, да? Если б не он, я бы уже давно, наверное, там была. А так я себе полежала, и мне легче. Ну, если б я еще диету держала, а так я диету не держу, но спасаюсь с ним. Ложусь на него, полежала час-два, сколько хочу. Пропотела хорошо, встала, как ни в чем не бывало. То есть, не соблюдая никаких диет, вы себя хорошо чувствуете при сахарном диабете, да? Да, да. Вы счастливы? Счастлива. Счастливы. Желаю девочкам всем здоровья и удачи. Меня сюда тоже женщина, я лежала на капельнице, вот сахар, и никакая, я только плакала, плакала и плакала, что-то мне совсем ничего не помогало. И она говорит: Нина, я кончу капаться, пойдем в Мугабест. Я уже туда ходила, пойдем со мной. Я пришла, первый раз мне девочки надели пояс Миракли. И я себя сразу почувствовала легче. Супер. Пошла, второй раз пришла, привела еще одну, меня положили на кровать. После кровати вообще мне стало хорошо. И так я ходила сюда, больше года ходила. Потом купила ковер, уже перестала ходить. А это с мужем случилось, я чисто случайно, нашли мы газетку. В общем, массажер «Второе серце». Я кажу: Вітя, давай пішли, говорю, бо ми не викрутимося. Він мене, правда, послухав, тому що йому не було куди діватися вже. Він задихався, він кончався. Давлення 240 на 140. Тільки скору визивали. А тепер у нього давлення вже 150, 140 даже на 80. Сердечное вообще давление. За уже. 10 дней на Да, биохате. да. Супер. Но я брала, правда, на субботу-воскресенье. Он Ага, топтался на в течение дня, даже перед сном топтался на нем. И вот этот стимулятор, который биостимулятор, у Биостимулятор. него уже, да. Ему очень хорошо. Вот я такое и взяла с биостимулятором. Ну, слава Богу, спасибо большое. Аплодисменты Нине Ильиничне.